ты звонишь на квартиру. Ты умный или дурак, который разводишь? И учишься ты тоже в 7-й школе, так же, как и твой маленький педофильчик. Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте. Нам подсказывают, что вы были студентом в то время. Да. Прежде всего, хотелось бы поздравить вас с праздником. Каким? Вот. Потому что начинается первая атака на ваше радио педерастическое. Вот, заебем вас как нет. Всё, Понятно, спасибо все. большое. Спасибо большое. Спасибо. Да. Мы Это вот готовности один из тех, кто, отразить наверное, так сказать, атаку. ГКЧП, это мутерок, это, значит, отсутствие всяких аргументов и ложь очевидная, подтасовка исторических фактов, как правильно. Ну, мы, конечно, не стали этого слушать, потому что, наверное, Вот по в таком поводу месте... Человек. дельфина. Да, и дельфинов в том числе. Чем больше будет людей дельфинов его смотреть, значит, лицензии будут продаваться больше и лучше. Николай, здравствуйте. Добрый день. С наступающим вас. Вас тоже с наступающим. Как ваши дела? Кем вы мечтаете стать в следующем году? Расскажите нам. В следующем году я мечтаю стать надзирателем в концлагере, чтобы затаскивать в печи вот таких аниматоров хуёвых, а также жидов, черножопых, пидорасов. Так. Ну, Мы убираем вас из эфира, двухлевых извините, операторов. пожалуйста. Мы убираем вас из эфира. Спасибо большое. Вы знаете, если вы звоните нам, и ваши мечты не сбываются, и хочется поругаться матом, выдохните и скажите просто что-нибудь хорошее. Скорее всего, вам это поможет. А если вам есть что сказать, критичного, задать провокационные вопросы моим гостям, делайте это, но без использования нецензурной лексики. Я думаю, что мы на самом деле грустно. готовы. Человек входит в следующий год не на позитиве, а на конкретном негативе. И мне кажется, что это ему же самому испортит жизнь. Вообще нужно настраиваться исключительно на позитив. А вот когда человек в таком состоянии пребывает и встречает Новый год, ну, вряд ли у него следующий Новый год будет счастливым. Так что дай бог, чтобы у всех остальных, кто не звонил вот с такими словами и в таком настроении, чтобы у всех все было хорошо. Ну и пусть у этого человека будет счастье. На Да самом у деле, этого да. тоже пусть будет счастье, может, ему лучше станет от этого. Сейчас Не будет матом выплеснул, ругаться. и уже веселее Может, будет, уже ему, хорошо. пусть ему будет хорошо. Да, мы желаем вам, Николай, чтобы вам было хорошо. Не злитесь, пожалуйста. Так о чем это мы говорили? Под контролем Баку, под контролем Тегерана. Максим, давайте прервемся, потому что есть звонки по этому поводу. Здравствуйте, Антон, мы вас слушаем. Добрый день. Я являюсь студентом 5-го курса Института дружбы народов имени Патриса Лумумбы. Очень приятно. И у меня есть к господину Шевченко такое предложение. Господин Шевченко, приходите к нам в институт, мы вас всем институтом выебем. Вот так вот. Ничего себе! Вот это да! Ну, все понятно насчет конфликтов, насчет толерантности. Спасибо вам, Антон, за ваш звонок. У нас есть следующий звонок. Я надеюсь, что следующий звонок будет нормальный. Здравствуйте, Виктор. Алло. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Мы вас Алло. слушаем. Да, мы вас Да, слушаем, да. Виктор. Нет, и у меня противоположное мнение. Как раз я Шевченко очень уважаю и считаю, что это самый грамотный у вас человек, который у вас есть на канале. Вот. Я что хочу сказать. Не понравилось мне то, что он сказал предыдущий. Вот. Я что хочу сказать. Вот вы говорили, со времен Горбачева там все это вот пошло. Но тогда люди, они сами не понимали, что творится. Не понимали, что они хотят. Со временем люди поумнели. Неужели вот этот вот менталитет предыдущий... Телефон в студии 232-1559, код Москвы 495. Скажите прямо. Я напоминаю, что в студии Максим Шевченко и Елена Щедрунова мы меняем тему и поговорим мы о необычном эксперименте, который сейчас разворачивается в Республике Алтай. Кстати, Лен, я хотел бы только да. сейчас вот вернуться все-таки к этому Хорошо. звонку. Я считаю, что этот человек не студент Института дружбы народов, что его зовут не Антон, что он трус и подонок, и потому что он отказывается от дискуссии и пытается просто заниматься провокациями. Поэтому уверен, что к Институту дружбы народов такой мерзавец не имеет никакого отношения. А я могу только добавить, что на самом деле он нарушил закон о средствах массовой информации. Его номер телефона определяется очень легко. Да. И в любой момент он может получить соответствующее уведомление от судебной Там мы выясним, инстанции. какой он студент И о том, и как какого он института. нарушил закон. Да. Так что просто имейте это в виду, когда вы звоните и говорите что-то в прямом эфире, потому что не только мы здесь в прямом эфире что-то говорим и отвечаем за свои слова, но и вы тоже, когда говорите в прямом эфире, за свои слова несете полную ответственность. Помните о законе о средствах массовой информации.
Успокойтесь, прочитав эту книгу, поймете, что вы абсолютно полностью находитесь в контексте нормального здорового мужчины. Не переживайте. Ну, прочтите, я думаю, вам очень понравится. Значит, с хорошим чувством юмора написано. Спасибо большое. Спасибо. Удачи вам, Ильдар. Всего доброго. Всего Любите доброго. свою жену, пожалуйста. Очень крепко. До свидания. Добрый вечер, меня слышно? Слышно вас очень хорошо. Как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Антон Уральский. У меня к вам следующий вопрос, Лена Анатольевна. Да. Скажите, пожалуйста, а чем вы свою пизду шарашите? Что ж, бывают у нас и такие люди. Так, что удивляет, вот я думаю, неужели людям некуда агрессию свою выбросить? Вот зачем это нужно делать так, чтобы все знали, какой ты умный, какой ты замечательный и воспитанный? Вот поразительно, просто не лень же. Поэтому и русские цари не со славянской кровью русские. И Лермонты, ставшие Лермонтовыми. И из Ганнибалов Пушкины, и Барклая де Толли, из Багратидов Багратионы. И Милорадовича, который, извините, тоже ханского корня. И Тучкова, и многие-многие другие. Тучкова, кто не знает, генералы, герои войны 12-го года. 4 брата, 2 погибли на Бородинском поле. Здравствуйте, мы вас слушаем, 232-15. Вот звонит такой, да, такой не проснулся, такой, вот этот вот ведущий говорил. Мамушка, Соколова, хреново Соколова. Здравствуйте, мы слушаем. С какой рации она Соколова, прабабушка у него? У него прабабушка, если посчитать, то... Да, вообще. Доброе утро, да, мы вас слушаем, говорите, пожалуйста. Здравствуйте, вот у меня к гражданину ведущему вопрос. Давайте. Почему он такой жидовский пидорас, блядь? Ну, наверное, потому что, в отличие от вас, владею русским языком, четко понимаю, что не способен быть представителем сексуальных меньшинств, потому что, в отличие от вас, не скрываюсь, у меня есть дети, а у вас нет. Потому что, в отличие от вас, люблю женщин. А если вы завидуете тому, что я еврей, ну, здесь ничего не сделаете, это факт биографии. Поэтому посмотрите на себя в зеркало, осознайте свою ничтожность и поймите, вам уже ничто не поможет. 232-15-59. Кстати, телефончик этого идиота остался. Вы мне его, пожалуйста, укажите, мы его отдадим милиции. Потому что всех таких идиотов надо четко и ясно контролировать. Плюс 7495 это код Москвы, и наш СМС-портал 5533 со слова «Вести» начинайте с... Да, о чем мы говорим, негативном, там существует некое равноправие. Вот ты получаешь действительно свою миску риса, ты понимаешь, что ровно столько же есть у твоего соседа и соседа твоего соседа. Если брать ту же Чехию, совершенно другая ситуация, расслоение, и очень многие люди этим, кстати, недовольны. И, возможно, среди наших слушателей есть те, кто тоже вот по этому поводу выскажется. 232-1559. Микола, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый, я в эфире. Да? Здравствуйте. Вот хотелось бы напомнить всем вашим слушателям о политике Вацлава Гавела, а именно 1999 год, когда Россия совершила бросок на Приштину, так называемый. Была попытка освободить сербов, проживающих в Косово. Вот, Вацлав Гавел повел себя, скажем так, очень плохо. Поддержал натовские бомбардировки, давай об этом. Да. Прежде всего хотелось бы сказать это, а также он заблокировал остальную переброску войск из России, закрыв воздушное пространство. То есть вы считаете, что не настолько он был демократом? Хотелось бы вот сказать, я сам сын сербского народа, и я хочу сказать, что вся Сербия считает, что Вацлав Гавел пидорас конченый. Так, Микол, пожалуйста, перестаньте ругаться в эфире, тем более в такой день, и мы хотим все-таки выяснить по, что называется, по факту, не по эмоциям, по-вашему, а по факту, чья модель управления ближе нам и вам и нам вместе взятым. Ну, в общем, начало-то было неплохое. Говорил человек о том, что есть и минусы. Да, это тоже факт. Это факт, с ним нужно считаться. Денис, добрый вечер. Добрый вечер. Я с вами не соглашусь, но вот смотрите, правительство не может это не волновать, потому что мы на дорогах, вы знаете эту статистику, теряем там больше, чем потеряли в войне в Афганистане. Каждый год. И правительство, если оно правительство страны, не может не думать о том, что работоспособные, вполне себе разумные, вполне себе самостоятельные люди, которые могут вносить вклад в эту самую экономику страны, с которой правительство и кормится, гибнут, и тем самым экономика не развивается. Нет, вы знаете, правительству как раз на это наплевать, на граждан своей страны. Она всегда может из Таджикистана, Узбекистана, Киргизстана
Дагестана и прочих недореспублик пригласить себе еще больше людей взамен этих 15 тысяч. Сейчас уже нам уже выписывают предупреждение от Комнадзора за связь надзора, за разжигание розни, поэтому, извините, мы вас выключаем. Правоохранительные органы, спецслужбы последние, 10 лет, они все готовились к терроризму с исламским лицом. И в Лондоне 5 лет назад были взрывы, в Испании 7 лет назад были взрывы. Выяснялось, что за этим стоят исламисты, Аль-Каида, там часть приехавших, часть уже родившихся в этих странах. Но, в общем, вот на это все было нацелено, потому что все решили, что да, вот эта война цивилизации, она надвигается. Сейчас, секунду, Федор, извините, просто у нас из Британии звонок. Дорого, наверное, человеку висеть. Да. Алексей, наш бывший соотечественник, правильно? Здравствуйте. Это студент из Рудена. Идите нахуй, жиды ебаные, блядь. Да. Ну что ж, какие хорошие студенты в Рудене. Слушайте, вообще это стало уже... Да, неважно. Традиции добрые, имею в виду. Телефон, СМС отправляйте на короткий номер 5533, не забывая пароль Вести, сайт в интернете находится по адресу радиовести.ру, и вот у нас довольно много посланий в виде СМС, и здесь есть, например, такое, что сколько детей, можно подумать, что в наших детских домах детей не убивают, не насилуют и так далее, пишет нам Алексей. А Владимир спрашивает, сколько детей из России установили в США? Он пишет, 15, вообще 19 трагических случаев, это сколько процентов? Но вот, насколько я знаю, за 20 лет, вот, когда, собственно, можно было начинать усыновлять детей, то где-то 100 тысяч детей, и вот 19 таких действительно трагических случаев. Слушаем следующий звонок. У нас на связи как раз человек из Соединенных Штатов, это Павел. Я так понимаю, наш соотечественник, я не знаю, до сих пор, Павел, здравствуйте, вы до сих пор наш соотечественник? Нет, у меня американский гражданство. Американский, хорошо. Наш бывший, соотечественник, будем говорить так, которого взгляды, возможно, вы попробуйте и с той, и с другой стороны посмотреть на этот вопрос. Давайте, Павел. Вы знаете, я живу в Соединенных Штатах, в городе Белмонте, это пригород Сан-Франциско. У нас, к сожалению, есть, скажем, в районе дети, которые были усыновлены именно из России американскими гражданами. Первое, что хочу сказать, далеко не все их усыновляют для каких-то корыстных целей, а корыстные цели действительно бывают ужасные, вплоть до того, что усыновляется какой-то ребенок с дефектами здоровья. Он живет в США 2-3 года, после чего он умирает, и по законам штата Калифорнии родители имеют право забрать его органы. О, боже мой, Павел, какие вы уже страсти начинаете нам рассказывать. Это не самое страшное. А вы знаете такие истории реальные? Вы знаете хоть одну такую реальную историю? Вот знакомые рассказывали, а также вот историю, которую я действительно знаю, то, что у нас в Калифорнии очень большое количество сексуальных меньшинств, которым довольно-таки до сих пор еще проблематично получить права на ребенка, скажем так. И вот единственное, с чем я сталкивался, это мой друг Ромби Голубомби, как я его зову, он, собственно, вступил в фиктивный брак с женщиной, чтобы усыновить ребенка в России. Он его усыновил, ему это удалось? Как сказать, он находится сейчас в процессе вместе с знаменитым Алексеем Баженовым, это вот педофил, который любит трахать детей, в жопу, в рот, блядь. Все, Павел, спасибо, вы как-то уже вышли, уже за грань, на самом деле, нашего разговора. То, о чем говорит Павел... Поэтому, наверное, их и осудили по статье хулиганства. Вот еще одно уточнение, что в колонию 2 участницы Pussy Riot, по крайней мере, с точки зрения юридической, должны отправляться уже сейчас, а кассацию потом суд уже может рассмотреть, но после решения первой кассационной инстанции приговор уже вступает в законную силу, поэтому вполне возможно, что отправят 2 осужденных на 2 года участниц группы Pussy Riot в колонию в ближайшие дни. Телефон наш 232-1559. Николай у нас на связи. Здравствуйте. Здравствуйте, Вести ФМ. Прежде всего, хотелось бы сказать, что считаю 2 года, которые дал суд первой инстанции, хорошим наказанием, адекватным тому поступку, противоправному которому они совершили. Алло, вы когда-то пропадаете у нас. Угу. Прошу прощения, да. Сказал вот замечательную фразу.
Он сказал, когда их поймают, кажется, что это лесбиянки-жидовки какие-нибудь, блядь, и что их надо расстрелять нахуй. Так, все, заканчиваем. Вы знаете, давайте впредь просто человеческим языком изъясняться, иначе вы не лучше, а хуже тех людей, о которых мы сейчас говорим, потому что это просто обычное, самое банальное хулиганство. Если у вас не хватает слов для того, чтобы по-человечески выразиться, ну, значит, надо, наверное, взять словарь и почитать. Наш телефон 232-1559, код Москвы 495, для смс-сообщений очень короткий номер 5533 с паролем «Вести» в начале послания. И наш сайт в интернете находится по адресу радиовести.ру. У нас есть на связи Сергей. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. У меня вопросик такой. Чего это вы так распизделись на вечер, блядь? Это что такое вообще? Это, товарищи, что завело-то так? Интересно. У нас же есть, я так понимаю, номер-то телефона. Видимо, придется как-то принимать административные меры к людям, которые публично используют ненормативную лексику. Вообще-то штрафы, по-моему, какие-то за административное правонарушение. Это административное правонарушение. Никто не отменял. 232-1559, код Москвы 495. Я надеюсь, что у нас есть более разумные слушатели. Извини, сейчас я просто хочу. Клоуны, хватит чушь нести, доктор мясо, ты зачем здесь? Соловьиный помет пришел жрать. Мальчик, +7 925 727 15 16. Я понимаю, что сейчас каникулы, но если ты не способен сам придумать ни одной шутки, то ты ступай к родителям и скажи, что Владимир Рудольфович сказал тебя выпороть, потому что ты есть ему дурак конченый, коему учиться бессмысленно, а пороть в самый раз. Так что, ребенок, +7 925 727 15 16. Иди, выполняй указания. Еще обращение выделяется запятой, согласно правилам русского языка. Ну, это просто иллюстрация насчет 4% с большой психиатрией. А вы спрашиваете потом, кто берется за кухонный нож человек не и начинает давить людей. Я его сразу заблокирую, потому что мне это хамство надоело. Почему-то люди считают, что они имеют полное право хамить, а в ответ им должны говорить: «Здрасте, пожалуйста, спасибо, что вы прислали сообщение, Ваня Ургант спасибо за звонок». произнес шуточку, написанную ему. Ну, и шуточка не очень. Да, я думаю, Ваня и сам понимает. Он же не настолько глуп, чтобы не понимать неудачные шуточки. Но вы даже сами ничего придумать не можете. Что ж ты за дурачок такой? +7 925 727 15 16. Что же у тебя в мозгах-то помет? Что же у тебя твое серое вещество такое кашеобразное и воняющее? Бедные родители. Ну почему они одну ночь вот не могли воспользоваться достижениями медицины? Мы прервемся сейчас. А соловьиный помет, если, не дай бог, в России будет переворот, вы уже первый своей кодлы сбежите в Испанию. +7 909 960 31 15. Мальчик, а почему у тебя не хватает ума, чтобы придумать хоть одну фразу самостоятельно? Затем, если будет переворот, я возьму автомат и таких, как ты, встречу. Я не допущу лично, чтобы переворот таким, как ты, прошел очень легко. Наша страна слишком настрадалась от переворотов, чтобы давать возможность всякой швали здесь захватывать власть. Поэтому не дождешься. Я не уехал из страны, когда было пострашнее, чем сейчас от таких, как ты, сопляков. Тебя, что ли, боятся? Ты хоть даже стыдишься прислать, как тебя зовут. Еще один переворотчик нашелся. Они все очень смелые там у себя обычно, дома на диване. Ну, конечно. Тебя-то как зовут? Ты-то кто? Скодлый. Причем не перестает поражать. Ты что, в школу не пошел? У тебя же уже закончилось. Это глупость, когда кажется, это что Алексей Захаров пишет. Не придумайте, убежите. Нет, Алексей, сначала с такими, как ты, разберусь. Не надейся. Так что сколько тебе лет, мальчик? +7 909 960 31 15 его телефон. Сколько тебе лет? Еще раз повторю. Все, кто сюда присылает сообщения, уже не являются... У них нет никакого права на анонимность. Они принимают участие в публичном шоу. То есть они тем самым соглашаются на то, чтобы их данные оглашались в эфире. И если уж говорить о помете, это у тебя в башке помет. И ты лучше, как твой кумирчик Ургант, намазывай его на лицо.
Закупи в магазинах и на лицо себе намазывай. Потому что таким образом ты и то будешь умнее, чем то, что у тебя есть сейчас. Алексей Захаров. Сколько тебе лет, мальчик? Да. Удивительный народ, конечно, да? От таких бегать. Нет, зато как только, заметь, как только их прижали, об этом расскажет сегодня в 10 Ильяс, как они запищали сразу все. Ой, мы просто гуляли. Ага. Ой, ну мы просто вот тут случайно стояли. Ой, мы там, ой, мы здесь, ой, мы такие, ой, вы нас не трогайте. Угу. У меня один вопрос. Почему эти люди, которые позиционируют себя как отважные борцы за все высокие идеалы, на деле, как правило, просто бздят? Нехорошее выражение от вас, Анна Борисовна. Почему? Говорю, как есть. Потому что им очень страшно. Потому что они думают, что они там сидят, и никто их за язык их грязный не привлечет к ответу. А когда вдруг выясняется, что за угрозы есть ответственность по уголовной статье, это очень печально. Когда они считают, что они сейчас выйдут, а их встречают сотрудники ФСБ и говорят: а вы куда? Власть свергать? Вообще-то это нарушение закона. Они говорят: нет, зачем? Мама. Владимир, я и мой Ремингтон с вами, пишет Руслан. Понятно. Владимир, здравствуйте. А ВГТРК, в частности, Вести ФМ, работает на рынке без государственной поддержки? Олег пишет. Олег, мы государственная структура, поэтому мы не просто работаем на государственной поддержке. Мы получаем деньги из бюджета, Олег. Потому что кто-то из нас зарабатывает, например, наши шоу глубоко прибыльны. Какие-то целые каналы, естественно, и не ставят такой задачи. Потому что иначе не было бы невозможно существовать такого канала, например, как канал «Культура». У нас очень большой холдинг. Каждое движение у нас контролирует. Дурачку 24 годика. Не смешите, это вы сейчас говорите, как петушок клюнет чемоданчик в аэропорт. Слушай, петушок, ты тут кукарекаешь, и ты считаешь, что такой крутой, что ли? Кого ты клюнешь? А затем я-то пережил то, что в России было, то, что тебе не снилось, соплячок. Кстати, ты в армии-то сходи послужи. Или хотя бы, как я, стань офицером запаса. Почему вы предлагаете такие неудобные варианты все время людям? Вы пугаете сайт «Миротворец» за публикацию личных данных. Сами проговорите номера телефонов, по которым все данные можно вычислить в одно касание. Влад, еще раз повторю. Как только вы пишете сюда, вы моментально даете основания для того, что ваши данные публиковались. В чем разница? Мы вот в эфире, например, работаем. Я Владимир объясняю, Владимир Соловьев, Анна Шафран. Мы все выступаем от своего имени. Поэтому что 24-летний дурачок и все прочее. Они все дают разрешение. Вы хамите от имени государства? Нет, я всегда высказываю свою личную точку зрения. Сейчас пауза небольшая. Полный контакт с Владимиром Соловьевым и Анной Шафран. Телефон прямого эфира 232 15 59. Отправляйте СМС на номер 5533. В начале пишите слово «Вести». Владимир, что вы перед ними оправдываетесь, но другим вы не даете высказывать свою личную точку зрения. Все время даю. Просто необходимо в этой точке зрения не переходить на грани. Меня всегда, кстати, удивляет, когда человек мне хамит, ты говоришь с ним в той же стилистике, тебе говорят: а почему вы так себя ведете? А вы считаете, вы можете написать на радио гадость? И считаете, что вам в ответ скажут спасибо за ваше мнение? И люди искренне... Нет, так не бывает. Искренне действительно удивляются, я не понимаю, на что они рассчитывают. И главное, убеждены, что если ты написал какую-нибудь гадость... Нет, Владимир, вы не правы. 23 статью Конституции никто не отменял. Если мало подонка хватит написать самосообщение: прошу не публиковать, оглашать мои данные, то вы не имеете права оглашать его данные. Никто из них этого не написал. Никто из них не написал. Вот и все. Здесь же очень простой подход. То, что происходит с утра, это шоу.
И если это шоу, то люди, которые принимают в нем участие, уже де-факто дают право на оглашение всех своих данных. Они становятся участниками шоу. У них есть абсолютное право не присылать свои сообщения и таким образом, соответственно, не участвовать в этом шоу. Очень простая логика. Вот что меня очень сильно заинтересовало. И вот почему не взяли автомат в 91-м, 93-м? Тогда нечисть была более мерзкая, Юрий. В 91-м меня не было в стране, а в 93-м не взял автомат, потому что нечисть была что с одной стороны, что с другой. Осознанно не принимал в этом участие. Потому что считал, что оба хуже. Вот так. Вы всегда оскорбляете слушателей. Почему вы работаете на государственном холдинге? Но вы не переходите грань. Ну, прочитал, как пришло. Я никогда не оскорбляю слушателей. Я всегда говорю конкретному слушателю, если отвечаю на его конкретные сообщения. Закрыв противовес на «Эхо Москвы», заживем ли мы счастливее, Роман? Ни в коем случае никого не надо закрывать, кроме тех случаев, когда это требует закон. Поэтому даже речи не идет о том, чтобы кого-то закрыть. Прошу мои данные не оглашать в эфире, написал человек из Хабаровска. Вы должны теперь каждый раз, когда это пишете, писать, потому что я же не запомню, что это именно вы были. О, гражданин написал, ваши подельники начали звонить. Ну, почему сразу подельники? Просто люди высказывают свою точку зрения, что вам не нравится. Вы же вправе себя считать, что вы высказываете вашу точку зрения. Вы не имеете права хамить, а я не хамлю. Я высказываю резко свою точку зрения. Категория права, она гораздо более серьезная. Сегодня, конечно, сатирикон. Здесь у нас к мату на одну секунду. Притом, заметьте, все пожирающие Ламборгини, огонь не любите. Феррари, в чем Феррари. Я хотел бы заметить вот что. Есть такой сайт Prank.ru, где хулиганье всякое звонит звездам. Тебе тоже звонили? Мне звонили. Очень интересный момент. Вот послушайте там распечатки их переговоров с Рудковской, с некоторыми теледивами, телемонстрами. Как они говорят? Они через 2 секунды переходят на следующий сленг. Ты слышь, блядь, ты кому в натуре, козел, звони? Абсолютно блатная риторика. По фене бутаешь? Абсолютно. Вот что ты базаришь? Просто те звезды не пьяные, дома у себя сидят. Ну, звонят. Те звезды не пьяные. Голуби летят над нашей зоной. Сатирикон точно. Извините, я даже долго вел программу, посвященную шансону. Голуби летят над нашей зоной. У нас Саша висит. Вспомните, я эту программу. Самое смешное было, когда я вынужден был это все выслушать, чтобы понять, о чем идет речь. Поэтому... И полюбить. Нет, с этим не получилось. Поэтому... Оказывается, тут все понаехали, которые еще при Чубайсе, там вот эту за власть, там все воевали. Эти сюда приехали, все. Кошмар, короче. Я не знаю, кто там нас слушает, услышит, не услышит. Вот мне сейчас звонит какой-то псих и пытается материться. Вот посмотрите его телефон. Если можете, хотите, можете ему позвонить и высказать все, что о нем думаете. Вот этот шизофреник, который звонит, можете ему позвонить и все сказать, что о нем думаете. Это, видно, тоже кто-то из хабаровчан. Притом телефончик пробить несложно. Можете пробить, посмотреть. Все про него вам станет ясно. Вот так. Так что позвоните, пробейте, потом расскажите мне, кто это, что он о себе возомнил. Смотрим дальше. Давайте я вам попробую это найти. Это, кстати, по-моему, чуть ли не Навальненок. Сейчас, извините, очередного отобьем. Послушаем. Да. Видите, опять с измененным голосом. Это теперь, пожалуйста, вот с этого телефона. Можете ему позвонить? То есть это же очевидно. То есть когда люди действуют недостойными методами, это свидетельство о том, что их подход слаб. Что им нечего сказать. Что они бездарны. Что они боятся. Что их дело провалилось. Ты звонишь на квартиру. Ты умный или дурак, который разводишь?
И учишься ты тоже в 7 школе, так же, как и твой маленький педофильчик.